Курганская область. Лучше клюет нахуй, да? Сейчас хорошо, еще тепло, где-то минус 24. Мы встали. Красота. Мы одни. Ночью ждем 35-40, говорят, здесь будет. Поживем, увидим. На улице холодно. Я сейчас ходил, машину в деревне оставлял. Там люди взяли, загнали в свой двор. Дошел, чуть ни кони не двинул. Холодно вообще. Курганская область, если от МЧС пришла смс-ка, что будет 40. А у нас вообще как бы тепло. Вот, смотрите, как у нас. Лямин там вот тоже пришел. Вон, вот эти у нас. Бачим мы. Печка. Я вообще уже разделся, и как бы, я думаю, что будем сидеть в одной футболке. На улице холодает и холодает. Забиваем. Опять кто-то пошевелил. Поклевки-то нету, вот он чуть-чуть пошевелит, блядь, ее. Ждем, еще не вечер. Ночью будет самый клев.